Сегодня мы наглядно ответим на вопрос, можно ли носить Stitch Frame с общевойсковым защитным бронежилетом 6B45. Берем наш Stitch Frame, у нас вторая версия, по сути от третьей она верхней частью практически не отличается. Итак, на каком уровне мы его будем крепить? Примерно вот у нас край бронежилета, и вот он, вот этот размыкатель идет. Крепить мы будем его на вот этой высоте, чтобы нам размыкатель был в свободном доступе. И здесь как раз ниже шел сам пояс. Нижней части у нас здесь на Stitch Frame нету, она занята, да и по сути она нам здесь не нужна, пока для съемки видео она будет мешаться.